У нас здесь присутствует очень много сегодня детей, э, очень много наших волонтеров. Это и Смит колледжа ребята, рок группа будет, и э, наши ростовые куклы центра поддержки семьи, аниматоры центра поддержки семьи. Сегодня проводят и именно э, для ребят. Очень много будет проводиться игр активных звучать музыка, девочки и волонтеры Красного Креста, и волонтеры Центра поддержки семьи, и волонтеры Международной фундации МОЗ будут сегодня деткам на лицах рисовать красивые рисунки аквагримом. У нас получится несколько зон, затем у нас будет батут, бесплатное мороженое, плов, для деток, сок будет от Центра поддержки семьи. Мы хотим, чтобы все ушли с хорошим настроением. Огромную поддержку празднику оказала протестантская церковь Украины в городе Бердянске «Оазис», руководителем и пастором которого, который является гражданин Польши, миссионер польский пастор Артур Суровский принимают участие уже по состоянию на 11 часов. Зарегистрировано более 300 детей. Это дети разного возраста. Дети, которые являются вынужденными переселенцами из зоны проведения антитеррористической операции в Луганской и Донецкой области. Это детки, которые воспитываются одинокими мамами. Это детки, которые являются полусиротами. Именно на этих детей

maye.